Итак, сегодня в нашем обзоре вот такая вот кухонька. Вот, выполнена она из массива ясеня. То есть это натуральное дерево. Корпуса выполнены внутренней части, те, которые невидимы из ДСП австрийского производства. А видимые боковые панели, то есть не фасадная часть, выполнена из ДСП австрийского производства, которая шпанирована тем же шпоном ясеня и покрашена в такой же цвет, как и фасады. Вот столешница у нас стеновая панель из на... искусственного камня на основе акрила, производитель Ханекс. Вот. Это как бы общее вот описание кухни. Состоит кухня у нас из э... ну, стандартного стандартная кухонная зона, которая размещается вдоль стен острова. И еще делали вот люстру. Вот, ну, начнем по порядку. Есть у нас пространство, которое идет вдоль стен, вернее, корпуса, которые идут вдоль стен. Вот, низ и вверх. Слева направо пойдем. Вот есть у нас пенал такой. Вот. Сейчас включить, может, лучше будет. Есть пенал такой вот. Вверху у нас дверка. За дверкой у нас прячутся полочки. Две. Вот. Так она вот с доводчиком закрывается. Петли у нас на дверке Производство Блюм оснащенный доводчиком вот доводчик имеет функцию включения и отключения вот и одна и вторая вот по бокам этого пенальчика идут у нас наличники деревянные сейчас тут засветляются обратно с обратной стороны попробую наличнички деревянные вот значит не вдоль всей плоскости идут то у нас стоит решеточка вентиляционная вот для вентиляции варочной поверхности варочной духового шкафа и микроволновой печи то есть сюда воздух заходит, сзади там сделан специальный вент-канал, сзади пенала, то есть и через верх он выходит. Вверху у нас стоит карниз вот такой вот, высокий. Вот, внизу у нас есть два ящичка. Ящички эти вот так вот выглядят. Вот, дно и задняя часть изготовлены из ДСП. Вот, а боковые панели идут из металлические с двойным реллином. Ящик оснащен доводчиком. Вот так он аккуратненько закрывается. Ящик чуть поменьше. Тут уже один релинг идет, так высота немножко меньше. Также оснащен доводчиком. Вот, ну, в принципе, принцип всех ящиков строился, ну, кроме там отдельной секции, строился на том, что нижний ящик идет у нас с самой высокий, средний идет, то есть средней высоты, и верхний идет ящик. Самый маленький. Здесь вот еще стоит разделитель для столовых приборов, также производство блюм, выполнен из нержавеющей стали, можно вымыть это в посудомойке. есть у нас потом дальше идет секция подмоечку но тут немного не чисто потому что все в процессе еще завтра придут будут ставить фильтр для воды та шланги торчат для посудомоечной машины также дверь с доводчиком вот у нас одна посудомоечная машина вот здесь у нас также есть карго Карго у нас э, идет итальянского производства, хромированное, с направляющие, направляющими, оснащенным доводчиком. Спрятано оно за капителем, То есть э, вроде бы как э, кажется, что там ничего не должно быть, но у нас стоит там карго спрятано, капитель, да, такая резная штука то есть элемент декора. Вот. Выглядит достаточно хорошо. Далее идет секция. Она непростая, она у нас радиусная, то есть и фасады выполнены также радиусные. И это не и дверки, а также выдвижные ящики. Вот так это выглядит все. Достаточно вместительные, все ящики три одинаковые. Вот. И ну, выглядит достаточно хорошо. Красиво. Стильно. Вот. Далее идет у нас еще одно кругом по закопителю Вот. И дверка. Вот. Но... Ээ... Ручку разместили. Но это не просто дверка. Это за эту дверку у нас спрятаны ящики. Вот открываем. А здесь вот ящик один. Также оснащен доводчиком. Ящик второй. Это специальные ящики сделаны для того, чтобы прятать их за дверкой. Вот объясню для чего. То есть по дизайну у нас идет как бы э, эта стена. То есть идет она начинается с дверки, потом идет э, корго капитель, потом идут ящики, снова корго капитель и снова дверка. То есть если бы здесь были еще ящики, это бы не так смотрелось хорошо, а так, то есть, ну, будем говорить, так выдержана симметрия, поэтому смотрится все достаточно изысканно. Вот. Далее идут у нас два пенала. В этих пеналах у нас спрятаны холодильники. Один и второй. И морозильнички также. Вот. Ну и здесь еще есть у нас две полочки. также вентиляционные решеточки стоят для того чтобы холодильнички вентилировались там отверстия специально еще одно сделано вентиляционное дополнительное закрываем это все Поверху дальше идем, у нас здесь есть дверка, за которой полочки, навески, вот на таких навесах мы все вешаем. Навесы хорошие, скиллманские, итальянские, то есть ну, надежные, прочные, которых я, будем так говорить, уверен и всем рекомендую. Вот, ну, петли также с доводчиком. Вот это элементы декора, снова у нас капители висят, ну, за ними не стали ничего делать, то есть здесь сделали глухую такую секцию, портал, кухня и так достаточно большая, вот, и, там стоит достаточно мощная вытяжка, и, ну, как-то так решили, будем так говорить, заказчик, дизайнер и я, в том, что, ну, не будем делать там никаких, шкафчика там корговый выдвижные у нас и так далее то сделаем чисто декоративную такую декоративную секцию декоративный короб вот ну и далее секция с сушкой вот одна Сушка у нас выполнена из нержавейки, она у нас большая, 900, а сверху есть еще полочка, на которую можно что-то ложить. Дверки также с доводчиком Подсветочка у нас тут еще имеется. Светодиодная. Вот, ну, светится все так достаточно красиво, достаточно хорошо. Вот. В принципе, основную часть мы, наверное, обсудили. Далее, у нас идет остров. Вот. Остров у нас э -э, с двух сторон радиусными элементами обыгран. С одной стороны, со стороны э -э, у нас кухня студия, со стороны, то есть комнаты у нас э -э, портальчик такой для того, чтобы люди могли ну, там, присесть, кофе попить, покушать, я не знаю, посидеть, по чем то пообщаться с тем, кто готовит. Вот, с этой стороны тоже. Кстати, обратите, если обратите внимание, то ручки не все стоят, то есть э -э, ручки заказные едут еще. Вот, должны там через пару-тройку дней приехать и потом мы их поставим вот снова радиусные элементы с этой стороны у нас ящики вот верхний самый маленький здесь тоже стоят два разделителя для столовых приборов такие же как вот в секции которые возле мойки вот ну, только по глубине чуть поглубже. и их два здесь. Вот, ну, опять-таки, нижний ящик побольше. И в средний ящик. Вот, у меня есть средний. Вот, и по краям также обыграно капителями. Вот такими вот красивыми. С одной и с другой стороны. вот резные красивые элементы ну и дверки также открываются за ними полочки можно что-то складывать ставить петли также оснащены доводчиком вот люстра ну в люстре нет ничего такого военного выполнена она э -э, из будем так говорить из карниза вот лежит стекло сверху свет встроен цепи выкрашены под цвет ручек вот там провод вот ребята спрятали его практически не видно. Вот светит достаточно в темное время суток, достаточно ярко. Сейчас видно, не видно, не знаю. Вот такая вот люстра. Стали... на острове у нас спрятано вот такие вот розеточки. Вот столешница столешница выполнена из искусственного камня на основе акрила производитель ханик скорее вот и стеновая пан панель также выполнена из этого камня толщина ее может быть любой здесь привязывались к толщине то есть здесь толщина столешницы у нас получилась определенная из-за того что допустим есть у нас габарит техники в основном это посудомоечная машина к себе привязала, то есть высота ее не может быть не меньше, не выше. Вот, и окно было сделано, поэтому она у нас получилась вот такой толщины, по-моему, 38 мм или 40 Вот, у нас есть фаска такая снята по краю столешницы. вот такая вот сделана моечка у нас летая с фруктовницей стоит у нас тут слив уже франковский окошечко вот так открывается. Подоконничек сделан также из трещинцы Откосы также сделаны из камня. Вот, ну, бортик, естественно. Вот такая вот красота. заказчики будут довольны нашей работой. Вот. Звоните, заказывайте мебель, будем всегда рады сотрудничеству.